Со стороны вообще эта прожарка выглядит, как будто стая шакалов загнала в угол старую больную гиену. Но Сергеич не сдается и изо всех дел делает вид, что он тоже шакал. Смерть забирает лучших из нас, и пример Отара лишний раз это доказывает. Если Отар в одном предложении говорит, что он проявляет кому-то глубокое уважение, значит, в следующем предложении он скажет, что уважение такое же глубокое, как глотка уважаемого. Кстати, глотка уважаемого звучит как новая идея для шансон-альбома Виктории Складчиковой.